Знайшли мене на Фейсбуці, пише дівчинка в лічку Фейсбук. Здрасті, я от така Тетяна Черепащук, я українка, вона скрипалить в Райті, ну, в Німеччині. І мені дуже от хочеться якось допомогти. Я б хотіла б зробити переказ грошовий. І ось чомусь мені здалося, от я на вас там подивилася, і я хочу перевести 100 євро. и чтобы ты там что-то купила, вот что хочешь. Но больше я бы хотела, чтобы ты купила вот эти каски ребята. Ну поставлено задача. А, а тут этот идиотический закон приняли, и э, уже немножко там начиналось, пусть э, это были такие по, поодинокие выпадки, когда в метро эти милицианты э, там людей, которые шли там в, в касках. Есть желтые, белые и оранжевые. Вот нужно было покупать правильные оранжевые каски, потому что они более прочные. То есть кевлар там и прочее, это ну, не по нашим деньгам. Мы же не, не очень богатые люди были. И все-таки там понятно, что с тех пор половина зарплаты, она уходила, собственно, на обеспечение Майдана, как, как ну, любой человек, кто сколько может. Я начинаю звонить в эти интернет-магазины, и мне все говорят типа «до свидания». И тут такой звонок «да, хорошо». «Конечно, а сколько вам надо?» Ну, я посчитала, я говорю, ну, мне много надо, но ну, я говорю, ну, я купила бы вот, ну, 50 купила бы касок. Вот, ну, и почти все. А какой адрес? Ну, я ему называю. И он начинает просто ржать, этот парень, потому что этот парень одессит. То есть я нашла каски в Одессе. Одесса, когда, которая на тот момент совершенно не поддерживала. Ну, то есть она вообще, Одесса, очень странная. Муж говорит, «Таня, а ты вообще соображаешь?» ну вот ты, ты знаешь этого человека, ты вот как ты? Ну, я говорю, я не знаю, ну а что мне делать? Я себе и поехала. Смотрю, и дается и хлопчина, и открыв эти ворота, пришли мы. Ну, мы так их сложили. Но а один большой мешок, я же невысокого роста, мешки получились где-то так. Ну, то есть я их должна была нести, не, не то чтобы не на вынятенных, а вот, ну, вот как-то так. А второй мешок, он такой был немножко прозрачноватенький, я бы сказала, не было у нас другого. Я все запаковала и вызываю такси. И никто. Значит, их или 8, или 9, я не помню этих адресов, никто не хочет ехать. То есть они забрать хотят, но как только спрашивали, куда, нет. Но у меня выхода нет. Я выбираю путь два или три квартала вот этой промзоны, по этому морозу, по скользотени этой, до 18 -го. Там я сажусь на 18-й троллейбус, доезжаю до Майдана, и как-то там уже я допру. Перехожу, приезжает этот 18-й троллейбус, загружаюсь так в него, он пустой, очень мало людей. Это 10 часов, рабочая суббота. А тут пусто, пусто. Вот эта суббота после законов 16 -го. Заходили какие-то очень странные люди, и я нервничала. Вот в, в этот день я действительно э, нервничала. Так, чтобы сильно я боялась, вроде как и нет. Mm -hmm. И э, искоса вот это кондуктор. А потом, когда была какая-то случайная остановка на Львовской площади, и когда стояли беркутовцы, 3-4 там, я не знаю этих. То есть вот тут я напряглась окончательно. Ну, думаю, ну, а шо, ну, что делать? Ну, потом закрылись двери. Я спокойно доехала на Майдан. Доперла это, какие-то там хлопцы гуляли в Дом профсоюзов. Mm -hmm. Разлетелись эти перчатки. Они с удовольствием забрали эти каски. Их действительно было уже там не так много. И, ну, взветувала перед Тетяной Черепащук, что все там, типа, доставлено. Mm -hmm.